стали дома. Сейчас лабутика поем. Ну, сначала пилятик. Это что такое? Я всего лишь поехала отдыхать. Но откуда это появилось? Ну откуда может взяться паутина? Я ее сплел. Привет, мой давний знакомый. А, так это снова ты! Ай-яй-яй! Ну что, займемся уборкой, как кланяться. Ой-ой, кажись, пора идти мне. Теперь тут. Ой! Ага, только двери остались. Все, нет паутины больше. Эх, буду для себя новый дом теперь искать. Все, паучок, до свидания. Пластину паутину я не люблю. Ведь дома должно быть чисто, правда, друзья? Оу, е! Если вы со мной согласны, поставьте лайки, 100 тысяч. А еще подписывайтесь на мой канал. И еще нажмите на колокольчик. Ну и всем пока-пока. Я вас люблю.